Козер бу козер буба. Сюда, определенно, сюда. Козер буба. В мене, В мене одна козер. У мене тоже. В мене король зерний. А у меня больше, я хожу. Так, козырь Буба. Я иду... Я иду с, с шестерки. Шесть престолов. Так, ты бьешь на девять. Отбой. Ты ходишь. Восемь на десять. Восемь на десять.

Так, шесть, да? да. так. и парков, широких асфальтированных площадей и белых домов. На король. Маешь? Король Христовый. Сталинградцы помнят дом, где работали товарищи Сталин и Ворошилов. Я забрал. Ты ходишь. Вот здесь, под царицыном, в 1919 году, под водительством Сталина были разгромлены белогвардейские войска. Два туза. Сталингарцы считают. Память погибших при волоне царицына, рабочих и красновейцев. Память Руднева, Алябьева, Якова, Германа. Так, две девятки. Бью на два короля. Это... Не. Да, на два короля король и, и, король. Отбой. И словно напоминая о суровой благородной судьбе Сталинграда, так, мы я ночью работали гиганты нашей промышленности. Красные октябрь, Шесть. баррикады и первенец пятилетки Сталинградской тракторной. Это же а, шесть. Шесть пикова. Шесть, пика. На зерна. кузырна. Семерка Христова. на 10. Отбой. Ты ходишь, мне не треба. Война. Сим Натус. Э, на И первых дней Великой Отечественной войны Сталинград крепко связал свою судьбу с фронтом. Так. Что у нас тут есть? Валет. Валет, же крестовый? А это дама, да? Это дама, да. На даму побыл, так? Я даю даму. Дама Пикова. Я ж даму Пикову. В своем докладе что, Валет, да? Валет Чирва. Валет Чирва. А, це... Козырь Буба. На висеньку зверная. Отбой. Это заключалось в том, чтобы обойти Москву, отрезать ее от Уральского тыла ты ходи, ты и ударить по ней с востока. Немцы предполагали занять 10 июля Борисоглеб, а так. 25 Симпика. июля Сталинград. На. После занятия Сталинграда немецкие полчища должны были двинуться на север для завершения на немецкого обходного маневра. 10 августа они предполагали быть в Саратове, 15 августа yeah, в Куйбышеве, а 10 сентября германское командование намеревало занять Арзаван. В начале лета немцы прорвали линию нашей обороны и вернулись на юго-восток. Блеткузырный, дама кузырная и туз А даму распределила на два фронта великих держав. Если в 1941 году она ударила по одной нашей стране по фронту в 3000 километров, то летом 1942 года ее силы тяжким молотом обрушились на Сталинград и Кавказ свыше 80 пехотных моторизованных и танковых дивизий были брошены на эти направления Король День и ночь шли бои в Донских степях. Король Христовый, Толя. Авалят. Валет! Валет! На даму. Король кузырный. На Туз Туз хрестовий. Я не пью. И дев'ятка кузирная я выиграв 1-0. С двумя кузырями тебя обіграв. Классно. Да. Еще две игры

Сходящими силами немцев, Красная Армия изматывала наступавшего противника. Що? Я, це, я роздаю, я роздаю 1-0, я повів. Ще дві ігри і все. Ігра закінчиться. Козир... козір піка. Я перший хожу, бо я виграв. Козір піка. Так, я хожу з штьорки, 6, 6, 6 хрестово. Ты бьешь на Сим, отбой, переход. Сим чирва, на висим, висим буба, висим буба, на висим кузерны. Висим Хреста На король. Король Чирва. На шесть. Шесть буба. На даму. Отбой. Ходишь. Ой, Три, три штуки. штуки, да. да, да. Три Да-да-да. Три бишь. Ты ходишь. Один нуль, я веду. Передряга продолжается. Так, дамах... Э, Дама-кузирня. Дама я забрал. Сим буба, так? На король. Десять Христова. Натус. Десять Христова натус. Тус червовой. Отбой. А Ты ходишь.

Я хожу, да? Угу. Две десятки. Десять. Десять дама. Отбой. В начале августа да. германские силы пытались прорваться к Сталинграду с юга. Встретив непреодолимое сопротивление Красной Армии, они были остановлены.

Я переміг з рахунком 2-0. У першій грі в мене за гру було дві козирів, в Толіка, сім козирів. Я ту гру виграв, і у другій грі в мене було 5 козирів за гру в Толіка 4. Я переміг 2-0. Ми е, хотіли зіграти 3 гри, але третя гра не має е, е, значення, тому що я вже. Повів з рахунком 20. 23 Це була. Це була 48 гра у 2021 році. 48 гра і останній. У 2020 році я з Толіком ще провів. 23 гри. З 23 січня ми грали до 4 вересня ці 23 гри. У перших двох зустрічах я програв 4-5, у третій переміг 5-1, у четвертій переміг 5-2, у п'ятій відбулася нічия 5-5, у шостій я переміг 4-2. Тоді ми ще зіграли дві гри у нічию, у сьомій грі я поступився з рахунком 4-5. І ми у тій грі зіграли тричі у нічию. У восьмій грі я переміг 5-3. У 9-й переміг 2-0. У десятій переміг 3-1, у одинадцятій переміг 2-0 і у дванадцятій також переміг 2-0. У 13-й переміг 4-2, у 14-й програв 1-4. У 15-й і у 16-й був однаковий рахунок. Я переміг з рахунком 3-1. У 17-й грі відбулася нічия 1-1. І ми у тій грі ще двічі зіграли у нічию. У, у 18-й грі я переміг 4-0, у 19-й е знову була нічия 1-1. У 20-й грі я поступився 1-2, у 21-й грі переміг 3-0. У 22 грі переміг 2-1, ми тоді один раз зіграли у нічию, і у 23-й грі відбулася моя перемога з рахунком 3-0.